Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие зрители, гости канала. Тема сегодняшнего гадания, сегодняшней отсыпочки звучит так. От вас ничего не зависит. Что ждет вас по судьбе? Если не боитесь узнать правду, пожалуйста, присоединяйтесь, посмотрите на мой песочек, загадайте на себя, на свое будущее, на свою судьбу. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Давайте же посмотрим, что от вас не зависит и как распорядится ваша судьба с вами. Так, мои дорогие, ну что, сразу скажу, что жизнь здесь непростая, судьба непростая. Здесь, знаете как, пришлось кому-то пострадать, попереживать, а кто-то и сейчас страдает и переживает. Кому-то очень тяжело. Человек нуждается в помощи, человек нуждается в поддержке, у человека любви нет, понимаете? У меня такое впечатление от этого песочка, что загадали девочки, мальчики, которые глубоко одиноки. Одиночество какое-то вот вы переживаете. Здесь, кстати, может быть и одиночество вдвоем. И при этом, при всем, вот я вижу ваше, скорее всего, либо детство, либо юношество. Очень много испытаний, очень много. Как-то человеку очень быстро пришлось и повзрослеть, и посамостоятельней стать. И вот как поддержки, может быть, не было. Либо вы были отделены от своей семьи. Да, возможно, в раннем возрасте пришлось покинуть отчий дом. Здесь человек натерпелся. Здесь человек настрадался. Девочки вот особенно, да, выходят у меня с луной в сердце. Пережили, может быть, какие-то разводы, может быть, неприятности мужчина много в жизнь принес. То есть у кого-то вообще была ситуация фатальная, когда человек остался, ну, как один в этом мире, возможно, даже с ребенком малолетним, да, и пришлось все на себе тащить, все прям, вот прям, и мужик, и баба, понимаете, вот такая ситуация идет. Очень тяжелые у кого-то обстоятельства были, либо есть. Ну вот человек натерпелся, очень много всего натерпелся, человек не сдавался. Вы молодцы в этом плане, я вам прям аплодирую стоя. Вы молодцы, вы не сдавались. Вера была, вера. А вот в сегодняшнем дне как будто вы уже чувствуете, что и вера ваша-то заканчивается. Как будто бы вот этот запас прочности, который у вас был, практически иссяк. Очень тяжелое положение. Вот прям аж прям грусть, ком к горлу подходит от этого песочка. Но, мои милые, что я хочу вам сказать? Вы не просто так страдаете, не просто так вам выпала такая доля, не просто так выпала такая судьба. Вы, мои милые, себя откупаете, свой род откупаете. Знаете, у кого-то родовые обязательства вот здесь очень четко показаны, а у кого-то именно ваши, какие-то кармические идут узлы, отработки. Вы как будто бы в этой жизни набираетесь какого-то опыта дополнительного. То есть прокачаетесь в этом воплощении вдоль и поперек, полностью все пройдете, практически все видели. Все видели. У кого-то, кстати, вот прям с рождения, да, либо вот с каких-то юных лет какие-то болезни неприятные прям преследуют, как по пятам за вами ходят. Натерпелись, настрадались, наплакались. Вот такое идет заключение от этого песка. Но вы должны понимать, что вам это все обязательно сторится и воздастся. Я вижу на ваше будущее, вот он венец, смотрите, венец. Здесь счастливая пара. Вот она женщина, причем женщина, смотрите, такая маленькая, красивая, женщина-хранительница очага. И над ней мужчина, смотрите, мужчина ее закрывает, мужчина ее защищает. Если вы, женщина, смотрите мою цыпочку, знайте, что в вашем будущем вам быть счастливой, вам быть с любящим вас человеком. Причем человек будет о вас заботиться. Здесь люди не обоюдно вот вошли, да, в семью и сошлись, помогают друг другу, а здесь именно вот такое, знаете, классическое сочетание, когда женщина душа, да, а мужчина это защитник, это тело. Видите как? Мужчина защищает. Вам встретится человек, либо уже встретился, у кого-то уже он есть, а у кого-то еще впереди этот момент. Кто будет вас оберегать, кто будет вас защищать, кто вам свое плечо подставит.
Вот прям станет, да, закроет вас от всех неприятностей, от всех бед. Знаете, девочки, вот кто сейчас, особенно девочки, кто одна находится, кто одна, может быть, с проблемами, с долгами, с неприятностями, вам по судьбе, и это от вас абсолютно не зависит, идет человек очень мощный, очень серьезный, очень стабильный. Человек такой, знаете, одиночка. Вот вы одинока, а он вообще одинок. То есть он там еще и по себе такой, может быть, не сильно контактный. Вот идет к вам такой человек, очень стабильный. Вот он влюбится в вас, души чаять не будет вас, будет вас и защищать, и помогать, решит все ваши проблемы. Все, что у вас есть, знаете, даже если у вас какие-то нехорошие болячки, знаете, этот человек, ну, мамой вам станет, понимаете, будет вас холить, лелеять, выхаживать. Благодаря этому мужчине вы поправитесь. Смотрит меня мужчина. Ну, что я могу сказать? Я восхищаюсь вами, во-первых, потому что вижу тяжелые вот времена в вашей жизни. Здесь мужчина мог быть и через покалеченный, и в авариях мог быть, и даже кто-то вот сидел, возможно, да, либо под судом ходил. Человек предавали, очень много мужчин предавали. То есть тут могли даже самые близкие предать, подставить, подвести. То есть, может, даже за чужую чью-то вину, да, человек как будто бы наказание получил, либо расплачивался за чужие проступки. Здесь мужчину жизнь очень сильно побила. Женщина тут тяжелая вышла, но мужчина еще тяжелее. Вот если вы мужчина, и если вы, ну, вы просто выстояли. Для меня вы оловянный солдатик, в хорошем смысле этого слова. То есть человек, который прошел все прошел, все уже повидал. И я даже больше скажу, даже самому смелому герою, да, такое не снилось, то, что прошли вы, то, что вы на себе испытали. Смотрите, вы броней обросли, у вас такая вот прям корочка, да, такая появилась, как защитная. Вы очень в себе, мужчина такой, да, вы, конечно, прекрасный друг, замечательный человек. У вас вот как внешне ужесточилось, конечно, все, пожестче вы стали, но внутри такой же мечтатель, такой же добрячок, такой же весельчак. Прекрасная душа у вас осталась. Смотрите, вам идет женщина маленькая, хрупкая, такая, может быть, знаете, вот прям как эфирное создание. Любить вы ее очень сильно будете. Вот она вам либо встретилась, либо встретитесь. Кстати, вот мужчина, да, вы эту женщину перед вашей встречей, вам знак будет во сне. Либо вы ее во сне повидаете, либо вы, ну вот прям, знаете, вот приснится ее образ. Вы будете понимать, что вот в этот день я ее встречу. Либо вот она, моя половиночка, оказывается, я ее знаю. С этой женщиной вы построите прекрасные отношения. Эта женщина будет тоже вас очень сильно любить. Она будет о вас заботиться, она будет дарить вам радость. Она, знаете, вот станет вам и дочкой, и женой, и мамой. То есть все вот в ней будет, да, и любовницей прекрасной. Вы с этой женщиной по-настоящему как будто бы, знаете, в рай попадете. Вы ее защищаете, вы ей помогаете. У вас прям, знаете, такое проснется чувство заботиться. Хочу заботиться. Хочу вот какие-то, может быть, прекрасные романтические вещи делать. Может быть, вы стихи начнете писать. Может быть, вот для своей любимой женщины, да, вот как прекрасный рыцарь, да, начнете какие-то подвиги завершать. В любом случае, здесь идет счастливая семья. И это венец. Это замечательно. Смотрите, еще хочу сказать такой момент. У кого сейчас, ну, вернее, кто пережил развод и кто сейчас вот в разводе находится, да, между вами может быть там пропасть, расстояние, может давно не виделись, может быть мужчина там в другой брак вступил, другие отношения. Вот знаете, что там будет возвращение. Мужчина там по чужим кроватям, грубо говоря, пока кувыркался, да, понял, что там ничего хорошего нет. Мужчину там могли использовать, обобрать, был там в роли слуги, да, слуга. Не муж, не мужчина, а слуга. Мужчина вернется. Причем, знаете, как вернется? Совсем скоро вернется. Здесь буквально вот до конца года человек вернется покаяться, вернется за прощением, вернется с желанием и с запросом на то, чтобы восстановиться в отношениях. Знаете, если есть дети, то вот дети будут очень этому рады. И, конечно, я вижу, что дети как бы на стороне матери стоят, да, они за матерью находятся. Но тем не менее, у вас еще все впереди. Вы можете восстановиться, вы можете с чистого листа начать свою жизнь. И жить душа в душу. Когда, вот как вы загадывали, да, вот женщина, она
по дому, она добрая, она улыбается, она украшает этот дом, а мужчина этот дом строит. Понимаете, вот такие отношения вас ждут. Кстати, кому-то по судьбе и дом построить, либо дача, либо дом, что-то вот такое семейное, теплое и доброе. Дети, взрослые дети, я вижу вот двое взрослых детей. Это могут быть и мальчики, могут быть и девочки, может быть и мальчик, девочка. Смотрите, вот если женщина переживает за то, что вот дети, да, как жизнь сложится, как судьба сложится. Ну, во-первых, я вижу, что они будут всегда с вами на связи, всегда. Вот эта вот нить, ее не перервать. Вы просто идеальная мама, самая лучшая. И ваши дети это знают, они это ценят. И если сейчас есть какие-то недопонимания, но все мы люди, все мы с этим встречаемся, то в будущем вы обязательно вот еще 1001 раз услышите, как сильно они вас любят, как они вам благодарны за все, что вы сделали и делаете в их жизни. Дети вас не оставят. Дети вот прям привязаны, вот что хотите делать, они вас никогда не оставят, будут вам помогать, будут вас любить. За это вообще не переживайте. За судьбу детей тоже переживать не стоит. Единственное, что могу предупредить, вот скорее всего, это парень, да, вышел такой, у кого сын высокий худой парень, темноволосый. У него может быть несколько браков, несколько выходит. Но знаете как, вот он романтик, и он ищет настоящей любви. Знаете, одна женщина будет неплохая, но она, знаете, может быть, больше будет ориентирована на свою собственную родительскую семью, да, может быть, там какие-то будут недопонимания. Но ваш сын, он должен будет пройти как будто бы два брака, 2 кольца у него идут. Несколько детей, может быть, от нескольких браков. Не расстраивайтесь, не переживайте, знайте, что все будет хорошо. Он найдет ту самую единственную, которая в будущем, да, вот его обогреет, даст ему все то, о чем он мечтал, да, на что он загадывал. По поводу девочек, тут вообще переживать не стоит. Девочка очень такая, знаете, может быть, до поры до времени сидит, молчит, но в будущем она станет такой прям боевой дамой, амазонкой, добьется очень многого в жизни. То есть девочка может даже вот либо каким-то занять пост руководителя, да, либо каким-то может бизнесом заняться, да, причем очень успешным. У мужчины за спиной я вижу ребенка, но ребенка либо маленького, либо, может быть, вы там виделись, когда ребенок был маленький, либо вы относитесь к ребенку как к маленькому, да, если вот есть ребенок. Если есть много детей, но вы за какого-то одного очень сильно переживаете и думаете, возможно, у вас с этим ребенком пропасть какая-то есть, может быть, там бывшая, да, настроила. И вы переживаете, как сложится, будет ли общение. Я скажу вам такую вещь. Повзрослеет, поумнеет, он вас найдет. В будущем, да, вот если нет общения, если перервано общение, он в будущем вас найдет. По крайней мере, внука вы своего, либо внука вы растить будете, потому что они вот такими прекрасными, видите, птичками будут прилетать в вашу жизнь. То есть вы будете видеть, вы будете участвовать очень активно. Может быть, вы своего собственного ребенка не воспитали, но вот внуков вы своих воспитаете. Поэтому насчет этого не переживайте. Так, еще момент. Может быть, у какого-то мужчины, да, вот такой сюрпризец будет, да, что окажется, что есть ребенок, да, а вы, например, по какой-то причине, все бывает в жизни, да, вы упустили этот момент, либо женщина тоже могла, например, не сказать, скрыть, да, жизнь тяжелая у вас была, я это вижу. Вот тоже понимаете, что вам придется найти этого сына, либо вы вот как-то получите информацию, узнаете, не постесняйтесь, не поленитесь, идите на разговор, идите на контакт, говорите все как есть, своими словами говорите. Если нужно попросить прощения, пожалуйста, сделайте это. Почему я это говорю? Потому что вам очень важно, смотрите, вам в жизнь, вот внуки идут, тут 3, понимаете? Смотрите, какие 3 красивые птички. Вот 1, вот 2, вот 3. Эти птички — это ваши внуки. То есть вам нужно будет, если вы не воспитывали ребенка, воспитать этих внуков, дать им всю ту любовь, все свои знания, опыт свой передать. Вы знаете, вы душой помолодеете с этими детишками. Так что, мои милые, знайте, что все будет хорошо. И еще момент очень важный, который я хочу сказать для всех. Я просто вижу запрос на вопрос, да, почему так у меня там, например, происходит, постоянная какая-то вот кутерьма в жизни происходит. Мои милые, это все ваша карма.
либо очень такая сложная карма, да, которую нужно действительно отрабатывать, причем очень тяжело каждый день, через преодоление, через боль, через лишение. А у кого-то, ну, вот какие-то родовые, да, родовые неприятности. Но что я хочу сказать для всех? Я вижу, что вы справитесь, я вижу, что вы выйдете, и я вижу, что у вас все получится. Смотрите, вот у мужчины 100% карма, а у женщины либо карма свободная, да, но женщина привязана по своему роду, да, чью-то, может быть, судьбу повторяет, либо своими вот этими лишениями, неприятностями искупает чьи-то, да, прегрешения. Потому что женщина очень сильная, очень такая прям душа сильная, стержень есть у женщины, но при этом хрупкая, маленькая, да, такая вот прям, ну, хрустальная, можно даже сказать. Понимаете, вот такая вы необычная. В любом случае вы должны понимать, что все, что вам выпадало, вы все это пережили и переживете. Но будущее ваше замечательно. В будущем вот прям награда, как хотите. Награда вот идет просто... Я за вас безумно рада. Я рада вот этому прекрасному венцу. Это самый лучший вот за последнее время рисунок, который я видела. Здесь счастье, счастье, радость, удовольствие от жизни. И вас будут уже защищать. Вам уже будут, знаете, как охранную грамоту выдадут. Будут оберегать от всех неприятностей и от всех зол. Мои милые, желаю вам поскорее войти в это состояние счастья, чтобы все у вас сложилось прекрасно. Терпите, крепитесь. Ваше счастье не за горами. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.